«А я без тебя не смогу, а ты без меня должен не смочь». Счастливых отношений это прежде всего, когда люди взаимно растут в семье, когда никто никого не тянет назад, никто никого не ограничивает в возможностях себя познавать, познавать какие-то свои цели, желания. И когда в семье на первом месте все-таки стоит то, насколько нам хорошо вместе, а не то, насколько часто мы убираем в квартире или варим борщ. Потому что, к сожалению, у нас такая традиция, что если в доме не убрано, это плохая хозяйка, если мало денег это плохой хозяин, но если у нас все это присутствует, но при этом мы чужие люди, это нормальная семья. И вот мне кажется, что уже пора уходить от этой идеи про нормальную семью, про то, что не пьют, не бьются, и уже значит это прекрасно. А на самом деле люди должны развиваться, развиваться постоянно, постоянно читать, слушать, думать, и тогда ну, счастье оно становится какой-то естественной частью отношений вообще точно с такими же, возможно, ожиданиями, что его сделают счастливым. Ну и начинается снение отношений, кто кому сколько должен. Похоже на правду. эти иллюзии страданиями, понимаете? Ну, мне кажется что самое главное это не изменять прежде всего себе потому что когда э, женщина ну, уступает чем-то очень важным для нее для того чтобы э, принести себя в жертву что-то сделать для семьи потом затаивается такой негативчик который впоследствии выливается в конфликтные истории то же самое касается мужчины вот если ему нужна эта рыбалка вот как вы его не ограничиваете но она ему нужна э, если ей необходимо второе высшее образование да хотя никакие обстоятельства не давят на нее и не требует этого, но вот она чувствует, что ей так нужно. Очень важно, чтобы мы больше помогали друг другу воплощать свои мечты в жизни. Мне кажется, что в этом главный секрет. И мы эту энергию распределяем между четырьмя сферами. Как-то. Что такое контакты? Это отношения. Ну, дружба, любовь, если коротко. Очень. Я сейчас очень сокращенно это вам рассказываю. Смысл и будущее — это личностный рост да вот что-то духовное, что-то, что определяет смысл моей жизни и что-то, что даст свои воды точно не сегодня, а это моя инвестиция в будущее, поэтому еще это сфера, это сфера фантазии, сфера будущего. Окружение определяет твой способ мышления, а твой способ мышления определяет то, как ты продаешь знания и навыки. Я думаю, що от утримувати цей баланс між тим, щоб не жертвувати радикально нічим заради чогось іншого, ну це дуже важлива навичка, яку варто взагалі всім вміти в собі дресувати, я в навіть так сказала, не виховувати. Ти можна навчитися, так? Да? Прибажає звичайно. Ну, якщо вже бачиш, що сімейне життя на трієчку, треба кидати роботу, і бігти, підтягувати. Якщо бачиш, що робота на трієчку, треба кидати якісь питання, побутові і вирішувати питання професійні. Тобто ну, от на цьому балансі і потрібно, мені здається, знаходитись, і саме головне не зациклюватись на чомусь одному, тому що це завжди призводить до якогось однобокого розвитку. А однобокий розвиток це вже такі сумнівні наслідки дає. Да? Тобто, якщо мама займається тільки дитиною, і присвячує всю себе зранку до ночі, тільки дитині і більш нічому, так, вона може піклуватись, турбуватись, да, бути дбайливою, але навряд чи вона вже як особистість може дати якісь речі. Поэтому дитині. Тому дуже важливо от уметь находить эти компромиссные решения и не жалеть себя, снова же таки, еще раз повторю.